Сегодня мы прочитаем стих из книги пророка Неемии, 13 глава, 7 и 8 стих. Прочитаю на русском. «Когда я пришел в Иерусалим и узнал о худом деле, которое сделал Илиашив, отделав для Тови комнату на дворах Дома Божия, тогда мне было весьма неприятно, и я выбросил все домашние вещи Товины вон из комнаты». Аминь. Amém. Meus irmãos, nós já tivemos, duas mensagens, uma falando sobre um povo que pecou e foi restaurado, Братья и сестры, у нас уже было две проповеди, и мы говорили там о теме, о народе, который согрешил, и потом, как этот народ, он восстанавливался. a segunda foi a grande obra realizada, a realização de um projeto de Deus, o derramado do Espírito Santo sobre as nossas vidas. И второе говорилось о большой работе, о Божьем проекте, об излиянии Святого Духа на наши жизни. E o objetivo desta palavra é nos preservar na reconstrução dos muros, na separação do mundo. И цель этого слова, чтобы нас сохранить в отделении от мира, чтобы мы восстанавливали восстанавливали эти стены. E termos mais experiências com o Senhor. И чтобы у нас было больше переживаний, больше опыта с Богом. Então, nesse momento, o texto que lemos, ele nos fala Итак, в это время мы прочитали текст, и он говорит нам de um momento em que o templo estava restaurado, os muros praticamente todos reedificados, о том времени, когда храм восстанавливался, и стены, которые практически полностью восстанавливались. mas Neemias teve que ir ao encontro do rei para prorrogar a sua licença para continuar a realização da obra. Но Неемия должен был пойти к царю, чтобы получить продолжение разрешения, чтобы продолжать совершать эту работу. Então, o ensino, a doutrina, a palavra já estava estabelecida no Итак, meio do povo. итак, учение, доктрина, слово, это все было уже установлено, уже было сделано среди народа. E o que eles precisavam era caminhar com segurança, tendo as suas experiências com o Senhor. И что им нужно было? Им нужно было идти и иметь уверенность, и иметь свои переживания с Богом. Mas nesse momento em que ele vai ao encontro do rei, acontece algo diferente daquilo que era o projeto de Deus. Но в то время, когда он пошел на встречу с царем, произошло что-то другое, то есть произошло то, что не было в Божьем проекте. O que acontece é que Eliasibe, que era responsável pelo templo, pelas câmaras do templo, Произошло, ele, что Илиашив, он был ответственный за храм, за комнаты в храме. ele faz uma concessão, abre uma oportunidade para que alguém que não estava no meio do povo, que não era da caminhada do povo, Он берет и делает такое изменение, что кто-то, кто не был из народа, то есть тот, кто не шел вместе с народом. quando falamos o povo, são os servos do Senhor. Народ мы имеем в виду в данном случае это Божьи слуги. E ele faz uma concessão para Tobias, И он берет и делает вот это вот, отдает, делает одолжение Товии. que era um amonita, Он был аммонитянин, e que desde o início da reconstrução dos muros, ele se opôs à obra do Senhor. и с самого начала восстановления стен этот Товия, он противился Божьей работе. Ele se opôs tentando impedir a obra, criticando, zombando. И он противился, он пытался помешать работе, критиковал. E em muitos momentos, entristecendo o coração do povo, fazendo-os desanimar na caminhada, tentando fazer desanimar. Также он насмехался, и очень часто он пытался сделать так, чтобы народ, он разочаровался в этом, чтобы они оставили это дело. Mas em todas estas investidas, o Senhor deu a Neemias Но среди всех вот этих вот нападков Господь дал Неемии a autoridade, a graça e o poder do Senhor para testemunhar de uma grande obra. авторитет и силу от Господа для того, чтобы свидетельствовать об этой великой работе. E nos nossos dias não é diferente.
И в наши дни ничего не изменилось. Muitas são as situações que surgem para nos impedir de caminhar na presença do Senhor. Очень много ситуаций, которые возникают для того, чтобы помешать нашему пути в Божьем присутствии, Para trazer dúvidas, inseguranças, incertezas, чтобы принести сомнения, неуверенность какую-то. mas nós sabemos em quem temos crido. Но мы знаем, в кого мы уверовали. Temos crido num Deus de poder que nos salvou, que transforma a vida do homem. И мы верим в сильного Бога, который нас спас и который меняет жизнь человека. E que dá ao homem a segurança da eternidade com Deus, И который дает человеку уверенность в вечности с Богом. porque ele enviou o seu filho para resgatar a nossa vida. Потому что Он послал Своего Сына для того, чтобы спасти нашу жизнь. Quando ele derramou o seu sangue em favor das nossas vidas, Когда Иисус Он пролил свою кровь за наши жизни, nós fomos alcançados pela sua graça maravilhosa. тогда мы были достигнуты Его чудесной благодатью. E hoje vivemos a bênção do Espírito Santo derramado sobre as nossas vidas. И сегодня мы живем этим благословением, Духом Святым, который излит в нашей жизни. Então não podemos olhar para trás, não podemos retroceder, Поэтому мы не можем, нам не нужно смотреть назад, нам не нужно отступать назад, porque maior é o que está conosco. потому что тот, кто сильнее, Он с нами. E o que aconteceu И что naquele произошло? momento? И что в то время произошло? Eliasibe, que era o sacerdote ali, era o responsável pelo templo, И Илиашив, который был священником, который был ответственен за храм, ele era responsável pelas câmaras que estavam no templo, он был ответственен за комнаты, которые были в храме, onde se guardava ali os alimentos, as ofertas, os manjares, os incensos. там, где хранились приношения, то есть то, что приносили, также были то, что необходимо было для кождения, это хранилось в этих комнатах. Еда, O grão e o mosto, o azeite que ordenava os levitas. там было также вот эти вот семена и елей, которые приносили левиты. Então, também alimentava ali os cantores, né, e os porteiros. Eram as ofertas que eram levadas para a casa do Senhor. И этим питались также те, кто там пели, и те, кто были при дверях. И вот эти люди питались этими приношениями, которые приносили в храм. Então, como Eliasibe se aparentou com Tobias, И так как Илиашив, он сделался родственником Товии, ele faz um lugar, ele tira ali das câmaras todo o mantimento da casa do Senhor e coloca os móveis de Tobias. и поэтому он берет из этой комнаты, выносит все вещи, которые принадлежали к дому Господню, и приносит в эту комнату вещи Товии. Ou seja, ele tira tudo aquilo que era consagrado ao Senhor, tudo aquilo que era bênção para o povo, para colocar ali uma pessoa que não tinha temor do Senhor, que não tinha compromisso com a obra de Deus. Или другими словами, он выносит из той комнаты все, что было принадлежало Богу, все, что было посвящено Богу, и приносит туда вещи того человека, который не имел Божьего страха. Vamos trazer para os nossos dias, para entendermos melhor. А как в наши дни, для того, чтобы нам лучше было, чтобы это нам более понятно было? O Senhor tem nos dado uma bênção de sermos templo do Espírito Santo. Господь нам дал благословение, чтобы мы были храмом Духа Святого. Ele tem batizado a sua igreja com o Espírito Santo. Он крестил свою церковь Святым Духом. Temos vivido uma experiência com os dons espirituais, У нас есть опыт с духовными дарами. com as respostas às orações, com os jejuns, com as madrugadas. У нас есть опыт, когда нам Бог отвечает на молитвы, опыт в посте, в молитвах перед рассветом. Usamos todos os recursos da graça que Deus tem nos dado. И мы используем все эти ресурсы благодати, которые Бог нам дал. E Eliasibe, ele tira tudo isso que o Senhor nos deu e que tem nos valido nesta caminhada. И Илиашив, он берет
и выносит все, что Господь нам дал, все, что было ценно для нас на этом пути, para colocar no lugar aquilo que é a razão, aquilo que são os pensamentos humanos, чтобы принести aquilo, чтобы поставить вместо этого то, что от разума, то, что является результатом человеческих выдумок. aquilo que desvia o homem do profético. Другими словами, то, что уводит человека от пророческого контекста. Vejam bem, uma pessoa, Смотрите, человек, uma pessoa que sempre se opôs à obra de Deus, agora ele se diz parente, está tudo certo. смотрите, человек, который всегда противился Божьей работе, а теперь он говорит, это мой родственник, все хорошо. Deus pode salvar o pecador, transformar a vida do pecador, isso acontece. Да, Бог может спасти грешника, Бог может изменить жизнь грешника, и это происходит. Mas ele vem e se transforma, ele aceita aquilo que o Espírito Santo dá ao seu coração e à sua igreja. Но тогда грешник, он приходит к Богу, и Бог его изменяет, и он принимает то, что Дух Святой дает своей церкви. Ele passa de opositor a um servo fiel ao Senhor. Он перестает быть противником и становится верным Божьим слугой. Isso aconteceu com muitos de nós, viemos de muitos lugares, mas o Senhor nos salvou. И это произошло со многими из нас, потому что мы пришли из разных мест, но Господь нас спас. E mudou a nossa maneira de falar, de viver e de pensar. И Господь изменил то, как мы думаем, как мы говорим, и то, как мы живем. Mas o que ali aconteceu não foi desta forma. Veio os móveis de Tobias, toda a razão de Tobias e foi colocado no templo. Но в данном случае, который мы прочитали, произошло не так. Там весь разум Тови, все его мысли, как будто они были принесены в храм. Ou seja, como diz o texto, Eliasibe quis beneficiar a Tobias. Или другими словами, что, как говорится, что Илиашив, он хотел сделать что-то хорошее для Товии. E a obra que o Senhor tem nos dado não é uma obra de concessões, de prêmios, de razão. И ту работу, которую Господь нам дал, это не Божья работа, где нужно, как сказать, кому-то угождать разуму, É uma obra do Espírito Santo, но это работа Святого Духа, onde ele transforma a mente e o coração do homem, где Он изменяет разум и сердце человека, para que ele viva a eternidade com o Senhor. чтобы человек этот жил вечностью с Богом. Agora que Neemias tira todos os móveis de Tobias, А сейчас, смотрите, Неемия, он берет и выбрасывает все вещи Товии. não tem concessão com o pecado, não tem acordo com o pecado, И он не согласен, он не собирается мириться или дружить с грехом. então ele purifica o templo. И он очищает храм. E o que ele volta a trazer para o templo? И что он приносит снова в храм? São as ofertas Это que eram destinadas aos levitas, aos cantores, aos porteiros, aos servos do Senhor. Он приносит туда ту еду, то питание, которое предназначалось для левитов, для певцов и для привратников. Então, Для Божьих слуг. as ofertas eram ofertas de manjares, То есть это были приношения, и это были хлебные приношения. isso, o 9. Pode ler o 5 também, para ver o que ele estava levando, por favor. Давайте еще 5 стих прочитаем, чтобы мы посмотрели, что он принес туда. 5 стих. Да. Отделал для него большую комнату, в которую прежде клали хлебное приношение, ладан и сосуды, и десятины хлеба, вина и масла, положенные законом для левитов, певцов и привратников, и приношения для священников. Аминь. Então, todas estas ofertas, elas agora voltam para o templo. Итак, все вот эти приношения, они сейчас снова возвращаются в храм. Então, são os manjares, os incensos e os utensílios. То есть это хлебные приношения, это ладан и другие вещи, которые должны были быть там.
poder de Deus começa a se manifestar novamente no meio do povo do Senhor. И и Божья сила, она снова начинает проявляться среди Божьего народа. Ele devolve agora os grãos. O que são os grãos? И он берет и приносит сейчас зерна. Что это такое? Os grãos falam da palavra revelada, Это зерна говорят об открытом слове. a palavra que nos alimenta, que nos sustenta. Слово, которое нас подкрепляет, которое нас питает. O mosto fala do vinho, da bênção, da alegria do Espírito Santo. Вино, у нас так написано вино, оно говорит о благословении, о радости Святого Духа. E também o azeite, a unção do Senhor sobre as nossas vidas. И масло, это говорит о помазании Господа на наших жизнях. E isso não pode faltar na vida do servo, não pode faltar a palavra, a alegria do Espírito e o óleo do Senhor sobre a nossa cabeça. И этого в жизни Божьего слуги не может быть в этом недостатке. То есть не должно быть недостатка в Божьем Слове, в радости Духа Святого, в помазании Святого Духа. Porque nós estamos sustentados pela palavra que é revelada pelo Espírito Santo do Senhor. Потому что мы подкрепляемы Словом, которое открыто Святым Духом Божьим. Nós somos direcionados, né, pelo o vinho, pela alegria do Espírito Santo conduzindo a nossa vida, pelos dons espirituais do Senhor. И нас направляет радость Духа Святого, нас направляют духовные дары от Духа Святого. E temos o óleo do Espírito que nos sustenta, que alinha os nossos pensamentos, que nos faz caminhar com segurança. И у нас есть также елей Святого Духа, который приводит в порядок наши мысли, который позволяет нам уверенно, безопасно идти с Господом. Então nós temos que tirar tudo aquilo que é a razão e deixar que a bênção do Senhor dirija a nossa vida espiritual. Поэтому нам нужно оставить все, что от разума, и позволить, чтобы благословение от Господа, оно вело нашу духовную жизнь. Porque quanto mais nós somos cheios do Espírito Santo, mais nós temos experiências com o Senhor. Потому что чем больше мы исполняемся Духом Святым, тем больше у нас переживаний с Господом. Nós anunciamos que o Senhor opera no nosso coração porque temos uma experiência com Deus que se revela. И мы возвещаем о том, что Бог, Он действует в наших сердцах, потому что у нас есть переживание с тем Богом, который открывается нам. E o Senhor tem esta vitória para os nossos irmãos que estão em São Marcão, em toda a região. И у Бога есть вот эта победа для наших братьев и сестер из Самарканда, из этого региона. Porque o Senhor tem visitado os nossos corações, tem conduzido a vida de cada um dos irmãos com segurança. Потому что Господь, Он посещает наши сердца, и Он направляет жизнь каждого из нас с безопасностью. E Ele nos aproxima mais do Senhor a cada dia. И Он с каждым разом все больше приближает нас к Господу. E nesta hora, o que o Senhor quer realizar no nosso coração И в это время что Господь хочет совершить в нашем сердце? é uma separação deste mundo. Vivemos no mundo, mas somos servos separados e santificados pelo poder do sangue de Jesus. Это отделение от мира. Мы живем в мире, но мы Божьи слуги, которые очищены кровью Иисуса и отделены от мира. E há alguma coisa que tem muitas vezes nos impedido de aproximar do Senhor, И есть одна вещь, которая очень часто препятствует нам, чтобы мы приближались к Богу. vamos orar para que o Senhor tire dos nossos corações, porque precisamos entender aquilo que o Espírito diz às igrejas. Если, другими словами, если есть что-то, что мешает нам приближаться к Богу, то давайте помолимся о том, чтобы Господь забрал это из наших сердец, потому чтобы мы могли слышать, что Дух Святой говорит церквям. Porque fazemos parte da igreja fiel Потому что мы являемся частью верной церкви e estaremos com o Senhor na eternidade. и будем с Господом в вечности. Lançamos fora todos os móveis de Tobias. И давайте выбросим все вещи Товии. Não temos acordo com o mundo, mas um acordo com Deus que nos ama. У нас нету согласия, у нас нет союза с миром, но у нас есть союз с Богом, который нас любит. Que o Senhor assim possa abençoar a cada um dos nossos irmãos neste instante. И пусть Господь благословит каждого из вас в это время. Amém. A paz do Senhor. Аминь. Мир Божий вам.
Amém, irmão. Irmãos, a paz do Senhor. Братья и сестры, мир Божий. Muito bom ver os irmãos novamente aí, né? Я очень rad вас всех видеть снова. O Senhor me deu uma visão Господь дал мне quando, видение, quando o pastor Fernando já encaminhava para o final. Eu me atrasei um pouco, mas mesmo assim o Senhor me deu uma visão. когда пастор Фернандо уже заканчивал, я немного опоздал, но все равно на богослужении Господь дал мне видение. E eu vi aqui na visão, os irmãos, quando agora chegavam em casa, depois deste culto, Я в видении видел, что когда вы возвращались домой после богослужения, eles também observavam e se maravilhavam, se admiravam, porque a casa estava muito mais espaçosa. вы очень удивлялись, и вы очень вот это замечали, и этому очень радовались тому, что ваш дом, он стал, что в доме стало намного больше места. E eles perceberam que alguém tinha entrado na casa e tinha mudado algumas coisas de lugar. И вы заметили, что кто-то вошел в дом, и кто-то поменял местами вещи, то есть поставил вещи на другие места. Ou seja, foi feita uma arrumação, estava muito melhor com o espaço agora que tem. Только как будто была сделана уборка, и в плане места стало намного лучше, чем было раньше. E logo depois que cada um entendia isso, chegava em cada casa 2 anjos. И как только каждый из вас это понял, в каждый дом пришло по 2 ангела. E eles traziam consigo uma carga para ser descarregada nas casas. И они принесли с собой какой-то груз, который нужно было оставить в домах. Era uma embalagem grande com trigo tostado, Там было большое количество жареных зерен e também um tonel de azeite. и также там Um vasilhame de azeite, uma vasilha de azeite, né? и там был сосуд с елеем. Que era mais que suficiente para a família. И это было более чем достаточно для семьи. E depois eles foram embora, mas a família ficava ali glorificando o Senhor por aquele suprimento que havia chegado. И ангелы потом ушли, но семья, она прославляла Бога за то пропитание, которое принесли ангелы. Passou a visão. Закончилось видение. Alguém pode discernir, né? Pastor Fernando, Пастор pastor Фернандо Zafar. или пастор Зафар может дать развлечение, Таро. O Senhor tá mostrando, né, que ele limpou, preparou todas as coisas, agora ele está enchendo, a nossa casa não fica vazia. И Господь показывает, что Он поубирал что-то в домах, но наш дом, он не остался пустым, потому что Он наполнил дом. A graça do Senhor é abundante sobre as nossas vidas. И Божья благодать, она в изобилии действует в наших жизнях. Eles vão, mas a nossa casa está cheia do poder de Deus e da graça do Senhor. Ангелы уйдут, но наш дом, он останется наполненный благодатью Божьей. E assim a nossa comunhão é preservada, a salvação, a alegria do Espírito Santo. И таким образом наше общение, оно сохраняется, и сохраняется наша радость в Духе Святом. Amém? Fala alguma coisa, Zafar? Пастор Зафар, может, хочет что-то сказать, еще добавить? Да, хочу тоже подметить, что ангелы, они также помогли нам, чтобы в приоритете были духовные вещи, то есть исполнение Святым Духом, Слово Божие и молитвы. O Senhor quer também que nós temos como prioridade as coisas espirituais, enchendo-nos da palavra do Espírito Santo. Amém. Аминь. Vamos orar? Давайте помолимся, sim. Senhor Deus, nós glorificamos ao Teu nome Господь Бог, мы прославляем Твое имя pela vida dos nossos irmãos за жизнь наших братьев и сестер.
E pedimos que o Senhor estenda as tuas mãos de poder, sustentando nesta caminhada. И просим Тебя, чтобы Ты простер Твои сильные руки и подкрепил их на этом пути. Conceda também uma bênção de saúde, de alegria, Дай им также благословение здоровья, радости de entendimento da tua palavra a cada dia. и понимание Твоего Слова каждый день. Pedimos assim, Senhor, em nome do Senhor Jesus. Молимся так, Господь, во имя Иисуса. Em teu nome dizemos que a graça do nosso Senhor e Salvador, И молимся во имя Того, чтобы благодать нашего Господа и Спасителя, Jesus Cristo e o amor de Deus, Иисуса Христа и любовь Бога, as doces e eternas consolações do Espírito Santo, и утешение вечное Святого Духа repouso sobre todo o teu povo. были над всем Твоим народом. Até a volta do Senhor Jesus. Amém. До пришествия Господа Иисуса. Аминь.